Рад всех приветствовать, получить обратную связь, отзыв об этой интересной каминной печи. Ну, она, эксплуатация простая, ты ее просто закладку закидываешь, и она горит, и все. Просто сам выдумываешь себе, чтобы подойти, что-то поделать, поучаствовать в процессе. А так нет, закинул, поджег, закрыл, забыл, все. Вот, наверное, больше не надо ничего. Лазить там что-то. Я тебе так и говорил. Да. Я тебе говорил, закидываешь, зажигаешь и оставляешь, и она работает. Прекрасно. Мне очень нравится. Не зря 2 года выбирал. 2 года выбирал, да. Как-то колоснковый, ну не то. Чудо. Здесь все устраивает. Даже чугун вообще не рассматривал. В принципе. По-моему, совсем не нужен. Да. Он может что-то там и какой-то, например, как дизайнерский какой-то элемент, может и есть, но эффективность, я думаю, не такая. Здесь именно дизайнерский классный момент мне понравился. Черная печь, элементы нержавейки. Помнишь, когда я сделал проект, говорю, она будет вообще вот так красиво выглядеть, так красиво выглядит. И вот так. Не, ну если вернуться к функциональности, на самом деле, чем меньше регулировок, тем проще печь. Тем она удобнее. Она удобнее, не надо там миллиметры откуда открыть. Шибера нет. Я в своих печах шибер не использую. Я говорю, это лишний элемент. Для меня печь должна топиться. Заложил, поджег и ушел. Да. Что банное, что топительное. И это она должна просто работать просто и просто приносить удовольствие. И ты не должен быть кочегаром, истопником. Да. Ты просто должен получать удовольствие, сесть возле печки, смотреть огонь или просто получать тепло. Но я, как говорил, тебе она избыточна вот для этого помещения, но ты открываешь дверь и обогрев идет дальше. Итого, замечательная печь. Я вообще очень рад, что первый, который вошел в этот проект. Вот то, что сейчас есть, больше не надо ничего тут добавлять, улучшать. Как есть, так и все. Тут даже добавить ничего. Очень просто и функционально. Все, что надо было. Ну, Станислав, он вообще максималист. Педант, максималист, самое лучшее. И очень приятно слышать эти слова. Благодарю. Вообще просто, не знаю, мне очень нравится.